Текущий успевает средний балл за предыдущую сессию. Ну, тоже мы можем предположить. Чем дольше сидит, тем хуже учится. Ну, это первичное наше предположение. Посмотрим, как оно будет тут выходить. И третья э, ситуация. Э, вот, есть ли связь между пребыванием в сети и личным общением. Да? То есть, э, забирает ли сеть тебя излично из межличностного лично, из лично, из общения вот три между собой сравнения идем смотреть что у нас получилось вот это корреляционная таблица видите написано correlations корреляционная таблица немножко другая схема э, подачи информации но проверка точно такая же через сигнификацию он сигнификация он строчечка mm -hmm. есть так да? есть теперь ну таб, корреляционная таблица структура ее такая, что по диагонали у нас переменная крели... как бы рассматривается корреляция самой с собой, да? то есть сама с собой переменная коррелирует, а сверху треугольник и снизу они симметричны, то есть можно анализировать либо верхний правый треугольник, либо нижний левый треугольник. И смотрим на данные, находящиеся в клеточке значит что у нас находится в клеточке у нас находится значение коэффициента это если мы измеряем измеря... изучаем корреляцию через коэффициент Пирсона ну, для количественных переменных если бы у нас переменные были ранговые мы бы измер... Измер... изучали эту корреляцию через коэффициент Спирмена я вам уже его не даю даю вот здесь вот так как распределяются они в общем-то близкие близко к нормальному смотрим это так Сон и интернет. Сигнификация 0001. Связь есть. Коэффициент минус 0187. Значит, в данном случае коэффициент можно проинтерпретировать. То есть коэффициент нам показывает э, направление и силу связи. Минус нам говорит о том, что связь обратная. Ну, а значение коэффициента, величина коэффициента говорит, что связь ну, такая, не очень сильная, да? но, но она статистически значимая. Значит, чем дольше человек сидит в интернете, тем меньше человек спит. Ну, да. Дальше. Ну, вот фактор такого риска для здоровья, скажем так, потому что э, уменьшение сна, конечно, к хорошим вещам не приводит. Дальше. Общение, сон и общение офлайн 0,793 корреляция отсутствует. И в принципе все остальное, все остальные сравнения, корреляция отсутствует. Присутствует корреляция только в одном, в одном случае. Между сном, то есть на учебу, на средний балл. Вот средний балл у нас идет. Хотя смотрите направление. Значит, вот чем больше спят, тем выше балл, но значимости нет. Дальше, чем больше в интернете, тем э, ниже балл. То есть обратная связь. Но она статистически незначима. И с... А, ой, на что статистически значимая связь? И заметила. Видите, как сейчас увидела. Вот здесь. А, нежный. Нет, уже... нет, нет, я уже устала. Да, все правильно. Значит, и там тоже связи нет. Хорошо, идем дальше. Это корреляция. выводы потому что вот мы изучили вот эти количественные переменные а не не это это нет это по так это по, по по корреляции значит присутствует статистическая смесь между пребыванием. это мы уже сказали пока не будем ну и вот наш э, качественный признак качественный признак по пока не да. даже давно. А, насколько нет. вообще корректно интерпретировать силу связи. Вот ну, у нас так тоже такая большая проблема. А -а -а. Студенты любят этого вот сильная связь, да. слабая связь. Вот. Что добавляет? То есть по nu, послушайте потом, это recall. хороший вопрос. Это хороший вопрос. Да, он меня тоже беспокоил очень долго, пока я к чему-то не пришла. Смотрите, если мы изучаем связь между качественными переменными, коэффициент не интерпретируется вообще. Мы не можем сказать, что его величина дает нам информацию о силе связи. Нам коэффициент, ну, он, конечно, как бы иллюстрацией является, но для нас важнее решение, есть связь, либо ее нету. Либо есть, либо нету. То есть это только для качественных признаков. Для качественных, да, для качественных. Для, только для качественных. Ну, либо если есть один качественный, ну, а второй, например, там, количественно сгруппированный в интервалы. Все равно, то есть если присутствует хотя бы один качественный признак, интерпретировать коэффициент мы, к сожалению, не можем. Если же мы изучаем корреляцию, особенно корреляцию, вот с точки зрения рангов, ранжированных шкал, тоже у меня пока я еще даже такого опыта сказать четко, что вот так или так не могу. Тут, тут тоже такая немножко такая двоякая ситуация. Но с точки зрения корреляции количественных признаков есть четкая интерпретация э, значения коэффициента с точки зрения силы связи. Опять же, слово четкое, немножко некорректное, потому что... Э, Потому что разные авторы границы вот этих вот интервалов интерпретационных делают свои. Я делаю таким образом. Значит, если наш коэффициент изменя, изменяется от 0 до 0,3 связь слабая. Если от 0,3 до 0,6, можно, можно ну 6 можно 6 это среднее. И от 0,6 и выше до единицы, не включая единицу, это сильная. То есть всегда ну, на три такие интервала разделяется. Опять же, только для корреляционной связи. То есть только когда имеем количественную переменную, связь можно выразить в виде, ну, то есть коэффициент можно интерпретировать с точки зрения силы связи. Вот. А для таблицы сопряженности вот как раз-таки никакой интерпретации вообще даже, она некорректная эта интерпретация. Ну и еще есть пять минут. Качественные. Думаю, с качественными это самое понятное. Ну вот да, наш пример о возможности прославиться э, с помощью сети. Э, есть варианты. Да, уже делал попытки. Есть вариант. Да, иногда думал об этом. И отрицание. То есть нет, никогда этого, этим не занимался. Что мы видим? есть мы видим, что 60% сказали, что они, даже у них мысли такого не было, но 40% уже эти мысли посещали. И это тоже такой определенный звоночек влияния вот этих информационных технологий на сознание молодого, подрастающего, ну уже даже формирующегося, формирующейся личности. Ну и проверка. Я саму таблицу сопряженности большую сюда не выносила. Я сделала, ну, во-первых, график для пола. Если я покопаюсь насчет гуманитарных и естественных, я его найду. Просто не выносила я презентацию. Ну, с точки зрения пола, посмотрите, что у нас есть по табличкам. Мужчины 21 уже делали, по-моему, 30, 30 ну, с хвостиком думали, 47 нет. Ну, а девушки себя строят таких, что они, в общем, не интересуются этим вопросом. Ну, не знаю, чем это связано, но девушки в большинстве сказали, что они этот вопрос их не волнует, да, то есть они не... не они не задумывались даже об этом. Ну, естественно, видим даже по процентам. Да? То есть смотрите, вот здесь вот мы возвращаемся к определению нашей связи для качественных признаков. При изменении значения одного, то есть мужчина-женщина, меняется распределение другого. Э -э Проверка через пирс, ну вот хи квадрат, тест. Пирсонский квадрат и смотрим опять же нашу сигнификацию. В нашем случае, в этом случае она у нас нулевая, и это значит, что ну связь присутствует, да, связь присутствует. И вот это подтверждение этого вывода, ну или графически можно, потому что вот я всегда, когда говорю студентам, э, каким образом вот использовать или ну, как бы вот интерпретировать, ну, описывать вот эти результаты то когда мы говорим о качественном признаке, то нужно ну, подтверждение гипотезы, да, то есть обоснование подтверждения, и обязательно нужна иллюстрация, да, то есть обязательно нужно показать, как распределились, показать, вот, какие зависимости есть ну, вот, в данном случае от пола, как они там хотят прославиться или не хотят. Ну, так как здесь, опять же, в естественной гуманитарной, опять же, мальчиков больше. Думаю, что там тоже подтверждается гипотеза о том, что э, все-таки у них различия присутствуют. Да? Но тут вот это вот сидя, сидит этот вот третий, третий фактор пола в гуманитарных и, и, и естественных, который дает эту возможность. Ну, Еще поищу. Все, наверное... А, еще что-то я -то заторопилась. Ну хорошо. Э, скажите, пожалуйста, есть ли у вас вопросы? Разъяснилась ли у вас, э, э, появилась ли у вас структура? как э, осуществлять такого рода проверки. Или есть ли у вас вопросы еще? А за статистику вы анализируете то отдельно? Ну, Какие? За, ну, мы знаем, за статистику или по остаткам а, анализ? А, а, по, по остаткам? Когда вот здесь вот, квадрат говорит, что связи нет, но на отдельных посещениях связь возникает. И вот ну, это такие, это уже такие детали, да, детали. <связывая> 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 <связывая)> Честно говоря, со студентами мы это не анализируем. Где-то в, в исследованиях, ну, это уже вот когда мы что-то опять же хотим куда-то уже копнуть и какие-то детали э, рассмотреть, то, в принципе, возможно, тут же есть еще разные коэффициенты для таблиц сопряженности, которые нам дают... Э, дают возможность изучать ну, так называемые причинно следственный Да? То есть вот если один признак есть причина, а другой признак следствие, то вот этот э, коэффициент нам опять же дает возможность там показать, что э, насколько процентов влияет причина на предсказа предсказание следствия. Но вы знаете, там настолько они маленькие, что, ну, как-то вообще ими оперировать немножко как-то, на мой взгляд, как-то немножко некорректно, хотя, ну, в теории это присутствует, да, то есть теория, ну, теория такая вот разветвленная очень, вот. И, и еще один момент я хочу сказать в том, что, вот, возвращаясь к, к тому тезису, который я говорила в начале, о том, что наши социологи очень редко используют проверки гипотез, вот, ну, я вам э, все-таки э, вашей деятельности рекомендую этим заниматься. И это, в общем-то, не сложно. Это не сложно, и это э, э, и это даст вам, ну, как бы опять же, точку опоры для того, чтобы э, рассматривать вопросы каким-то образом. Вот. Mm. Ну все. Есть еще вопросы? Mm. Все. Спасибо.